Друзья, привет! Honda EM10 1000. Самый мощный хондовский однофазник. 8 киловатт номинально, 9 максимально. Мотор GX 630, 688 кубов, 2 котла. Мощнейшая зверюга. Очень тяжелый, 162 килограмма. Специальный крюк для его транспортировки краном. Или же колесики для перекатывания. Машинка очень интересная, мощная. Подойдет как для коммерческого, так и для частного использования. Аппарат эти в наличии. Ждем в гости. Звоните, приезжайте, приобретайте.